Продолжаем программу. Избранный президент США Джо Байден вступит в должность 20 января 2021 года. Будучи кандидатом в президенты, Байден обещал восстановить альянсы, которые, по его словам, пострадали при президенте Дональде Трампе, и возродить лидерство Америки в борьбе с глобальными угрозами, такими как авторитаризм, пандемия и изменение климата. Чего могут ожидать от президентства Джо Байдена Грузия и Украина? Какими будут отношения России и Америки? Об этом моя коллега Амина Умарова беседовала с нашим гостем недели, экс-советником государственного секретаря США Полом Гоблом. Дональд Трамп стал 45-м президентом США в январе 2017 года. Магнат и звезда реалити-шоу – самый богатый президент в истории Соединенных Штатов Америки. Его президентство закончится в полдень 20 января 2021 года. Что он сделал очень хорошо как президент и что было хуже всего? Я думаю, что самое важное и позитивное, что он сделал, он дал чувство вовлеченности в американскую политику большой части американского населения, которое чувствовало себя исключенной из политического процесса. Не имеет значения, плохо это или хорошо, но это является частью демократии, когда люди участвуют в политике. Теперь очень много людей связаны со своим правительством. Что касается плохого, самое главное, самое разрушительное, на мой взгляд, то, что он заставил людей поверить, что Америка должна выйти, перестать быть членом и лидером разных международных организаций и альянсов. Никакая страна не может справиться совсем сама. И, как мне кажется, фокусирование Трампа на том, что Америка должна быть первой, на деле оказалась Америкой в одиночестве. Многие договоренности и альянсы, частью которых была Америка, были просто ослаблены. Из некоторых США вышли. И я думаю, что основной задачей в ближайшие годы будет восстановление членства в таких организациях, как Всемирная организация здравоохранения, возобновление переговоров по контролю над вооружениями, усиление роли США в альянсах. Вместо того, чтобы работать над улучшением связи и отношений с друзьями, Трамп потратил больше времени на врагов. С какой целью Дональд Трамп оспаривает результаты выборов? Это желание подвергнуть сомнению американскую избирательную систему, вызвать сомнения в демократическом характере выборов или в чем-то еще? Я думаю, что есть его личная проблема, которую мы наблюдаем сейчас, и проблема, которая объявится в будущем. Личная проблема Трампа заключается в том, что он очень четко обозначил, что он делит мир на победителей и неудачников. И его проблема в том, что он не хочет попасть в категорию неудачников. Отрицать события, которые очевидны, к сожалению, его личная черта. В будущем Трамп, возможно, будет продолжать политическую деятельность и, возможно, будет участвовать в выборах президента в 2024 году. Но, безусловно, являясь основным игроком политической партии, республиканской партии, продолжая мобилизовывать свою основную поддержку, группу людей, чувствующих себя исключенными из американской политики, готовы принять многое из того, что он говорил, и оказалось неправдой, я думаю, что он попытается сделать так, чтобы эти люди остались с ним. В конце концов, он обещал этим людям до этих выборов, что единственная возможность его проигрыша – это коррупция или подкуп. Теперь, когда он проиграл, он оказался в ситуации, когда ему ничего не остается говорить, кроме как «я проиграл по причинам коррупции или подкупа одного человека». Я думаю, что это его личная черта – не признавать очевидное. А второе – это просчитывание политического будущего после своего ухода из Белого дома. Главный прокурор в ходе расследования, проводимого специальным советником Роберта Мюллера, призвал следующего генерального прокурора при администрации Байдена Харрис провести расследование в отношении президента Трампа. Как бы болезненно и тяжело это ни было для страны, я считаю, что следующий генеральный прокурор должен расследовать господина Трампа и, если это будет оправдано, привлечь его к ответственности за возможные федеральные преступления, сказал Эндрю Вайсман. Об этом писал The New York Times. Будет ли инициировано расследование в отношении Дональда Трампа? Избранный президент Байден не будет использовать Министерство юстиции против своих политических врагов, в отличие от Трампа, который делал это несколько раз. Будет проведено большое количество расследований, препятствовать которому у американского президента нет власти. В Министерстве юстиции, однако, есть люди, которые пришли в ужас от того, что сделали Трамп и генеральный прокурор Уильям Барр. Я не думаю, что здесь, на федеральном уровне, будет расследование Трампа. Но я действительно считаю, что Трампу придется предстать перед судом штата,
штата, особенно в Нью-Йорке, и это станет большой темой для разговоров в ближайшие месяцы и годы. Избранный президент Джо Байден обещал полностью изменить политику администрации Трампа в таких областях, как международные отношения, изменение климата и окружающая среда, а также иммиграция, хотя на внесение таких изменений может потребоваться время. Чего нам еще ожидать от президентства Байдена? Будет как минимум 3 изменения, буквально за ночь. Первое в том, что Трамп за время президентства показал, что он абсолютно не заинтересован в поддерживании связей и контактов с людьми из международных организаций и альянсов. Я думаю, что администрация Байдена будет занята восстановлением связи с этими организациями, институтами и возвращением лидирующей роли Америки. Восстановление и налаживание займет недели и месяцы. Второе, будет гораздо больше желания критиковать государства, возглавляемые авторитарными режимами и диктаторами, которые регулярно нарушают права человека. Администрация Байдена займется традиционной американской концепцией критики режимов, нарушающих права собственного народа. Будет больше внимания уделено и будет больше критических заявлений в сторону таких стран, как Китай или Российская Федерация. И еще одно изменение будет касательно организаций, из которых по инициативе Трампа ушла Америка и прекратила финансирование. Мы снова присоединимся к ним, заплатим взносы и поддержим Организацию Объединенных Наций. Мы вернемся во Всемирную организацию здравоохранения. Мы возобновим переговоры по контролю над вооружениями с русскими. И мы будем более вовлеченными и активными в таких организациях, как G20. Я думаю, что невозможно представить, что президент Байден будет отсутствовать на всех сессиях G20 и пойдет, как Трамп, играть в гольф. Какими будут отношения Америки с Россией? Одно мы знаем точно, что Россия гнет свою линию и одновременно меняет свое поведение. Я думаю, что будет сильное желание продолжить дискуссии. Один из вопросов касался контроля над вооружениями, где стороны раньше традиционно преуспевали. И я думаю, что Вашингтон будет гораздо больше критиковать Россию по поводу того, что она делает у себя дома. Но Вашингтон усилит санкции, если Россия продолжит аннексию и оккупацию Украины. Есть ли шанс у Украины и Грузии стать членами НАТО в ближайшем будущем? Или хотя бы ускорить вступление в альянс в период президентства Байдена? Они скорее станут членами альянсов с Байденом, не только из-за разницы между Байденом и Трампом, взгляды которых отличаются по поводу важности этих союзов, но и потому, что Россия вернула своих солдат на Южный Кавказ, что делает более необходимым ответ западных держав. Новый президент Молдовы, который выступает за НАТО и за Запад, а не за Москву, облегчает альянсу расширения. Я не думаю, что это произойдет в первый год. В администрации Байдена есть официальные лица, которые считают, что сдерживание вступления стран в союзы – один из лучших способов избавления от советского гнета и возможность двигаться к демократии. Членство в НАТО не всегда сводилось только к тому, чтобы США оставались наверху, Россия оставалась в стороне, а Германия оставалась внизу. Теперь речь идет больше о новых странах, которые должны продвинуться к демократии и экономическому росту, прежде чем их можно будет включить. НАТО хочет выглядеть как группа западных демократий и хочет сделать страны более склонными к изменениям, стать более демократическими и иметь свободную рыночную экономику, чтобы их можно было принять, а НАТО с большей готовностью принять их. Будут ли ставиться вопросы об оккупации Абхазии и Южной Осетии и аннексии Крыма Россией? Это будут вопросы, с которыми правительство США сможет помочь в ходе всех переговоров с Российской Федерацией. Правительство России нарушило правила международного порядка. Президент Байден привержен международному праву, и американцы будут много говорить об этом. Приведет ли это к изменениям в России, никто не знает. Но это не будет чем-то, что просто исчезнет. И не будет похоже на то, что произошло, когда президент США заявил, что Крым принадлежит России. Я не думаю, что это случится. Поэтому в этой области США будут проводить обновленную политику непризнания этих регионов. Гостем недели был Пол Гоббл, бывший советник государственного секретаря США. С ним беседовала моя коллега.